Последние новости из Туркменистана. Читайте нас в Телеграме и не забудьте подписаться. Герой нашей сегодняшней истории очень любит рулить. Правда, для самореализации он выбрал не совсем типичную профессию. Вместо таксиста, дальнобойщика или пилота он стал сотрудником Туркменгаза, но далеко не рядовым. Он рулит одной из снабженческих баз, и не только ею. Знакомимся ближе с очередным либабским коррупционером Атаджаном Гулмырадовым. Должность снабженца, к тому же еще и в газовой сфере, притягивает нечистых на руку людей, особенно при высоком уровне коррупции в Туркменистане. Однако такого кандидата, как герой нашего материала, еще нужно было поискать. Дело в том, что Атаджана Гулмырадова уже ловили на взяточничестве и уволили за это из Либаб-Энерго. Путь Гулмырадова в новую организацию тоже начался со взятки. Как рассказал источник Туркмен Ньюс, в Либабском вилаяте, чтобы устроиться начальником 4-й базы управления снабжения производственных объектов госконцерна Туркменгаз, Гулмырадов заплатил $20 тысяч заместителю этого управления Химра Исламову. Структуру по старой памяти называют Умтрик, поскольку раньше ее знали как управление материально-технических ресурсов и комплектации. Умтрик прямо отвечает за поставки импортного оборудования, труб, расходных материалов на объекты добычи и переработки газа. 2 года назад из-за хищений при строительстве и обслуживании, а также подмены реагентов, произошла громкая авария на месторождении Галкыныш в Марийском вилаяте, из-за чего Туркменистан сорвал поставки газа в Узбекистан и лишился контракта, а также уступил позиции на других рынках. Бывшего заместителя председателя Туркменгаза Атамурата Чарыева приговорили к 8 годам лишения свободы, в то время как его руководители продвинулись в карьере. Судьба тогдашних снабженцев неизвестна Туркмен Ньюс. Гулмырадова, кажется, не пугает возможность полететь за перебои в поставках или даже подставить всю страну, а точнее все риски он перекладывает на зарубежных поставщиков. Чтобы материалы и оборудование вовремя растаможили, компании вынуждены платить по $2,5–3 тысячи в карман всесильному начальнику базы. На подчиненных он тоже зарабатывает, старых увольняет по причине того, что они люди бывшего начальника и им нельзя доверять, а новых нанимает за спасибо размером в $1,5–2 тысячи. Сам Атаджан Гулмырадов возглавил 4-ю базу Умтрик осенью 24 года. Чтобы вершить великие дела, он нанял заместителя себе под стать, Нуриддина Худайбердыева. Тот впечатлил начальника не только взяткой, но и биографией. Его отец работает личным водителем прокурора Либабского вилаята Батыра Викилова, а брат – помощником заместителя прокурора по надзору. Вместе Гулмырадов и Худайбердыев и снабжают хлебными должностями всех желающих попасть в их команду. Процесс они оптимизировали, выкинув из него должностные инструкции, требования к стажу и даже собеседование. Все максимально просто. Приносишь деньги, получаешь место. Кажется, туркменские коррупционеры учатся по одному и тому же учебнику и изучают в вузах не свою специальность, а именно подобные схемы. Гулмырадова и Худайбердыева объединяет и общее хобби – вождение автомобиля. Нуриддину так нравится служебный пикап, что он не обращается к услугам водителя, а садится за руль сам вопреки постановлению президента. После работы он оставляет машину дома, где ее нередко заимствуют его отец и брат. Любит водить и Атаджан. В октябре прошлого года, вскоре после своего назначения, он стал виновным в происшествии на проспекте Битарап Туркменистан в Туркменабаде. Тут-то и пригодились связи заместителя. На место приехал отец последнего, тот самый водитель прокурора. У мужчины, видимо, был опыт общения с дорожными инспекторами, который он успешно использовал, ни в какие сводки авария не попала. На фоне некоторых либабских чиновников, которые оставляют людей без средств к существованию и даже провоцируют смерти Гулмырадов, не выглядит так уж плохо. И хочется надеяться, что новостей с либабских газовых месторождений, которые могут обрушить перед очередными поставщиками и его собственную репутацию, и что хуже репутацию Туркменгаза, мы не услышим. У вас есть что рассказать? Пишите нам в секретном чате Телеграма. Мы никогда не раскрываем свои источники и гарантируем полную анонимность. А если вам нравится наша работа, поддержите нас, становитесь нашим спонсором.